Друзья, всем привет! С вами депутаты Собрания депутатов города Алексин, Носов Алексей и Дмитрий Московка. Мы сейчас находимся вблизи деревни Хованская. Это Алексинский район, дорога на Калугу, самая окраина, скажем, нашего Алексинского района, вблизи деревни Пластова. Вот за моей спиной вы видите лесной массив. Площадь этого лесного массива составляет 25 гектаров. Проблема, значит, в чем? Собственник данного земельного участка обратился в администрацию с просьбой перевести данный земельный участок под застройку. Мы понимаем, что застройка подразумевает уничтожение основного количества деревьев, которые вы видите вот за моей спиной, что недопустимо. Мы считаем, что данный лес несет защитную функцию, несет экологическую функцию. Этот лес важен для нашего района, и сохранение его – это первоочередная задача, скажем, всех неравнодушных граждан. То есть администрация стала на защиту, значит, интересов этого собственника земельного участка. Значит, на Думу, когда мы на собрании депутатов, значит, на заседание, администрация предоставила фотографии с обочины, где было видно то, что небольшое количество деревьев, тем самым были часть депутатов введены в заблуждение относительно того, что здесь происходит на самом деле. Вот. Значит, при голосовании за перевод этой земельного участка под застройку наша фракция КПРФ была категорически против этого, выступала активно против этого. Часть депутатов была, скажем, сомневающейся, они воздержались при голосовании. Таким образом, решение о переводе данного земельного участка под застройку не было принято. Между тем, председатель нашей Думы Косаренко Эдуард Иванович с нарушением регламента, как я считаю, объявил перерыв 20-минутный. То есть вот сколько у нас, 17 дум было, первый раз такое было. Значит, за эти 20 минут была, видимо, проведена работа с теми сомневающимися депутатами, кто не поддержал перевод этот под застройку этого данного лесного массива и внесение изменений в правила застройки землепользования города, соответственно. И при повторном голосовании, которое юридически ничтожно, значит, они проголосовали за этот перевод. Таким образом, с точки зрения, значит, администрации и председателя нашего собрания депутатов, то есть данный вопрос был утвержден. Мы с этим не согласны. По данному факту, по данным нарушениям уже подано заявление в прокуратуру с требованием разобраться в этой ситуации, учитывая то, что на заседании присутствовал сотрудник прокуратуры. Вот, она видела это все своими глазами. Вот, то есть мы требуем отменить это решение, признать этот перевод как несостоявшимся, перевод этот под застройку. Также мы обратились в Министерство природных ресурсов и экологии с просьбой, значит, разъяснить статус этого леса, потому что это не заросший какой-то земельный участок сельхозназначения, скажем, небольшим количеством деревьев. Это большой, огромный лес. То есть, да, он в основном состоит из лиственных пород деревьев. Видно то, что лес этот не ухожен, большое количество поваленных деревьев, но это здесь вопросы к собственнику земельного участка, к тому, как он данный земельный участок, соответственно, использует. Вот в связи с этим мы считаем то, что права алексинцев здесь могут быть нарушены. Вот, мы обращаемся к вам, к жителям, чтобы вы распространили это видео, потому что это важно. Чем больше будет давление на власть общественная, тем нам будет, скажем, легче восстановить законность в данном вопросе. Вот, и вас попрошу я это видео распространить, потому что это важно. Если мы сейчас допустим перевод этого земельного участка под застройку, то потенциально вот этот лес, большой лесной массив, он в основной массе перестанет существовать, так как мы понимаем, что строительство подразумевает вырубку, уничтожение деревьев, будет нарушаться кустарниковый, значит, покров, будет нарушаться земельный покров, будут прокладываться здесь дороги, коммуникация, вот, и потенциально этот лес перестанет существовать. Этого мы, конечно, допустить не можем. Поэтому мы со своей стороны, как депутаты, как, скажем, народные избранники, вот, будем защищать его максимально, этот лес. От вас я сейчас попрошу распространить это видео максимально, чтобы как можно больше людей узнало о ситуации. Еще раз, это значит, у нас получается дорога
у нас вот так идет на Калугу. Это самый край нашего района, не доезжая Афанасьева. Поворот на деревню Хованская. Вот, с левой стороны находится вот этот большой лесной массив. Вы можете по публичной кадастровой карте посмотреть. Там на конце 236 участок имеет номер кадастровый. Вот. Ну, в общем, всем спасибо. Следите дальше за развитием событий. Буду вас держать в курсе. Распространяйте видео.